Я помню, любимая, помню сияние твоих волос, как радостно и нелегко мне покинуть тебя привелось. Я помню осенние ночи, березовый шорох тени. Пусть дни тогда были короче, луна нам светила длинней. Я помню, ты мне говорила, пройдут голубые года, и ты позабудешь, мой милый, с другой меня навсегда. Сегодня цветущая липа напомнила чувством опять, как нежно тогда я сыпал цветы на кудрявую прядь. И сердце забыть не готовясь, и грустно другую любя, как будто любимую повесть с другой вспоминает тебя. В жизни каждого из нас есть два самых главных и важных человека. Это наша мама и бабушка. И сегодня мне бы очень хотелось исполнить песню для самых добрых, мудрых и любимых бабушек. Спасибо, с праздником, наши дорогие женщины, вас очень любят. Спасибо!